Господи, мы нуждаемся в Батько наш, мы нуждаемся тебе. Я надо Нашла. <говорит> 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 Щоб вклонитися тобі, Батько Небесний, благослови. Благослови по особливому, Господь. Торкайся нашого серця, Боже, зміни нас. Батько, ми так потребуємо цього, щоб, Господи, сьогодні Твоя благодать, вона трудилась над нашими серцями. Ми самі, ми не можемо змінитися, Господи. Тільки в Твоїй присутності, тільки з Тобою, Боже. Тільки Ти один сильний, тільки Ти один, Господи. І до Тебе кличемо, і Тебе славимо. Великого Бога, Царственного и Святого Духа. Аминь. Слава Богу. Что мы сделали? Скорее еще один день, когда мы можем вместе собраться и прославить Его. Знаете, мы можем и по отдельности дома или с то поклоняться, славить, но я верю в то, что на, когда собираются во имя Его двое или трое, там по-особенному Бог вот, по-особенному Бог благословляет. Я не знаю до конца, как это происходит, но я знаю точно, что с, где двое или трое собраны, говорит Господь, во имя Мое, там я посреди них. Несмотря на то, что Бог, Он же вездесущий, Он на всяком месте. Но почему-то Господь вот, Он сказал, что как то по-особенному выделил, где вы собираетесь во имя Мое, там я посреди вас. Я прихожу туда, чтобы благословить. И, знаете, мы, э, что-то я недавно размышлял над тем, когда мы поодиночке, мы нам тяжелее. Э, это как похоже, как костер, знаете, когда горит, и когда вытянешь от него вроде бы горящая полено, но если его отдельно положить, оно очень быстро потухнет. Но когда его кинешь опять в костер, оно опять разгорается а друг от духа И мы нужны друг другу для того, чтобы мы, знаете, как этот костер, мы подкрепляем, мы поддерживаем, мы молимся, если кто-то ослабел, он приходит в собрание, и Бог Святой наполняет, и ты получаешь победу, получаешь победу, получаешь победу. И это прекрасный замысел Божий, чтобы дети его, они собирались вместе для того, чтобы воздавать Ему полу. И сегодня эм, я бы хотел поразмышлять, знаете, я эм, сам себя словил на мысли, задал себе вопрос, какая моя цель в жизни? Какая цель вообще христианина в жизни? Есть ли вообще у христианина цель? Наша жизнь, она полна многих целей, правда? Маленьких, таких крупных. Кто-то И она, вся наша жизнь, даже каждый день, он состоит из каких-то целей. Даже если мы над этим не задумаемся, у нас, например, есть цель поехать в магазин. У нас есть цель, ну, мелкие какие-то цели, да? Есть цели какие-то побольше. Купить автомобиль, возможно. Построить дом. Еще какие-то цели. Знаете, ну, очень много целей. Но есть одна цель, которая должна быть у каждого христианина. Одна цель, которую мы должны всегда держать в своем фокусе. И эта цель, подскажите да? познавать Бога. Да, я вот хотел бы Царство Небесное. Царство, которое приготовит для нас Господь. И знаете, часто я условил себя на мысли, как часто мой взгляд фокусируется на этой цели. И как часто какие-то земные вопросы, земные какие-то моменты, они отвлекают меня от этой цели. На первый взгляд, мне кажется, ну ничего страшного, отвлекся потом опять. Но бывает так, что человек отвлекается настолько долго, настолько долго, что потом ему уже тяжело и вернуть к этой цели. Давайте прочитаем послание к римлянам, 14 глава, 17 стих, я думаю, это очень известный стих, мы его знаем на память, 14 глава, 17 стих. Ибо Царство Божье, не пища и питье, но праведность и мир и радость во Святом Духе. Знаете, я вот так обратил внимание, когда Христос был на земле, ходил, Он очень много проповедовал Царство И вот, я не знаю ответа на этот вопрос. До Христа. Кто-то говорил вообще о Царстве Небесном? Кто-то из пророков. Кто-то из э, помазанников. Пророк Исаия Пророк говорил, да. Но вот Христос Он пришел, и вот Он особо начал акцентировать людей, которые его слушали на Царстве Божьем. Он говорил, что Отец Мой, Он приготовил для нас Царство. Не бойтесь, Он приготовил для вас Царство. И говорит, что это царство. Мы можем уже пережить, живя здесь на земле. Не только когда мы придем уже в небеса, а здесь на земле. И он говорит, что это царство, это невидимый какой-то, знаете, ну вот как люди привыкли, царство, э, э, там, улицы из золота и всему подобное. Он говорит, это состояние твоего сердца. Это мир праведность, мир и радость во Святом Духе. Знаете, я бы хотел вот немножко остановиться на этих, на этих праведность, мир и радость. Почему именно вот эти, эти три таких, я бы сказал, состояния, да, состояния сердца в Духе Святом, они характеризуют Царство и Небесное? Праведность знаете, такое непростое слово, не для всех понятное. И если в словаре разбираться, что такое праведность, очень много есть расшифровок, трактовок, что такое праведность. Праведность – это одно из значений. Это человек, который поступает правильно. Человек, который любит правду, праведник. Человек, который поступает по совести, по истине, который не лжет, который, знаете, такой справедливый. Еще одно значение праведности это правильное положение перед Богом. Праведник это человек, который находится в правильном положении перед Богом. Знаете, еще во времена закона люди сильно, сильно извратили это слово, и они пытались надеяться на собственную праведность, собственными силами, исполнить закон, исполнить какие-то обряды, традиции. Но мы знаем, что это все ну, как бы, такое, знаете, э, до конца, оно несовершенно, это действие. Да, это хорошо, когда человек стремится меняться, стремится поступать правильно, стремится поступать по правде, по истине. Но мы знаем, что мы все равно остаемся людьми. И мы не можем стать достигнуть какого-то, знаете, такого идеала, совершенства для того, чтобы своими делами оправдаться. Ни один человек не может этого. Даже самый идеальный, которого вы знаете. Он не может оправдаться своими делами. И праведность Божья в Духе Святом, это немного, она немножко отличается от праведности той, которую человек себе понимает. Знаете, когда я хотел бы сегодня акцентировать на том моменте, когда Дух Святой, Он вошел в нашу жизнь. Я не стал идти. У меня все поменялось. Все в моей жизни просто изменилось. И правильность вошла, она приходит только в душе своей. Только когда душа в только когда душа в приходит в момент жизни, то тогда есть право. Потому что он дает мне, он дает право, он дает Не потому, что он был совершенно идеальный человек, а потому, что он доверился Богу. И это вменилось ему в праведность. Я верю, что все люди, которые доверили свою жизнь Господу, Бог их называет праведниками. Несмотря на их ошибки, человек становится праведным. И ты переживаешь это в своей жизни, когда Дух Святой наполняет. Второе – это радость. Радость нам уже более-менее так понятно, да? Радость. Скажите мне, что в вашей жизни приносит вам радость? Вот из таких земных каких-то вещей.